колесики, замки, петли, вот это все это в 1000 Все в 1000. рублей. Ну, укладывайся. Хорошо. Знаешь, укладываемся. Так, это у нас сейчас слесарный участок. Я сейчас видео снимаю для отчета. Для чего? Для отчета. Так, это у нас начинается столярная часть. Вот у нас здесь расставлено оборудование, подведена к нему проводка, мощность, освещение, система вентиляции. Это пылесборник стоит, станки, рейсмус. Это у нас ленточный станок пильный. Это у нас сверлильный станок. Здесь верстак сделан большой. Это доски мы пилим. Это шлифуем. Шлифовальный станок. Здесь распиловочный дисковый станок. Это фуговальный станок. Токарный станок. Там ручной инструмент.